Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы поговорим о герметизации фиссур. Что такое герметизация, как она проводится, чем она хороша и чем полезна. Во-первых, что такое фиссура? Фиссуры – это естественные анатомические углубления в зубе, как в постоянном, так и в молочном. В этих фиссурах очень хорошо скапливается зубной налет, остатки пищи, и тем самым создаются благоприятные условия для размножения бактерий. Все мы знаем, что бактерии выделяют кислоту при неудовлетворительной гигиене полости рта, и тем самым образуется кариес. Итак, герметизация, простыми словами, это запечатывание фиссуры специальными материалами, герметиками. После предварительной обработки зуба, изоляции от слюны, носится герметик. Герметик – светоотверждаемый материал, то есть застывает под воздействием света от специальной лампы. Чего мы добиваемся герметизацией фиссур? Мы снижаем риск образования кариеса. Процент эффективности данного метода достаточно высокий. Этот метод проводится однократно. Нужно знать о том, что герметик может скалываться или стираться, поэтому нужно регулярно посещать врача-стоматолога, проводить профессиональную гигиену полости рта минимум 1 раз в полгода. И, конечно же, не забывать о индивидуальной гигиене полости рта, она очень важна, потому что при неудовлетворительной гигиене полости рта ни один герметик вам не прослужит даже того периода, который он должен прослужить. В какой период проводится герметизация фиссур? Герметизируют фиссуры как в молочных зубах, так и постоянных. Как правило, герметизируются жевательные поверхности зубов. Но, дорогие родители, пожалуйста, не забывайте, что зубной налет, остатки пищи могут скапливаться между зубами. Там вот эти промежутки мы, конечно, не герметизируем, поэтому нужна тщательная индивидуальная гигиена полости рта, чтобы из этих промежутков весь налет, остатки пищи убирать. А вот эти поверхности жевательные мы вполне можем защитить от неблагоприятных факторов. Также герметизация фиссур показана в возрасте 5-6 лет, потому что в этом возрасте прорезываются так называемые шестые зубы, это первые постоянные моляры. Они прорезываются вот в этой области, то есть молочный прикус, и прорезываются они в зубном ряду самые дальние зубки. Вот. Поэтому обращайте, пожалуйста, внимание, что у деток в возрасте 5-6 лет прорезываются постоянные зубки, то есть нет предшественника, нет молочного зуба, который выпадывает, так скажем, перед прорезыванием этого зуба. Они прорезываются самостоятельно в конце зубного ряда, то есть в возрасте 5-6 лет показана герметизация фиссур. И также герметизация показана в возрасте 12-13 лет. Прорезываются так называемые седьмые зубы, то есть возле шестых зубов, о которых я только что говорила, прорезываются седьмые зубы в возрасте 12-13 лет. Итак, дорогие друзья, регулярно посещайте врача-стоматолога минимум раз в полгода и занимайтесь профилактикой.